Я был священным, у меня оба деда воевали, слава богу, не погибли, иначе меня бы не было. Вот, всю жизнь это священный праздник был, со словами «лишь бы не было войны». Вот, но сегодня он немножко омрачен существующей ситуацией, так называемой специальной военной операции. Хочу узнать, просто для себя понять, чтобы народ прислушиваться стал, сколько людей против войны. К сожалению, пока вот сижу минут 10, и пока ни один человек не угостился конфетой.